Хорошо. Вот здесь. Это не чувствую. Ну, временами чувствительность меняется. Пить. Окей. Там тоже будет.

Когда, the... я, когда я прикладываю стимулятор? Не вообще. No. А вообще периодически стреляют? Да. Sometimes. И стреляют в те области, которые я не чувствую. Я спасибо за стимулятор. Электрику. Давай сейчас синдром. No, no, электрика. Сейчас. Ну где-то. Ну просто когда у нее немного, я ее уже почти не не замечал.

Десь для багатьох місць в Україні, де голки використовуються одноразово. разу. Вони всі викидаємо Буває, Ми поки з попеченою рукою ставили 50 голів одну руку. Зараз викидається. Вздибається на бої правди. Рука, тут трьох, я цокоту, покажу. 50 голів, точні, як їжачок. Всі домагаються в баночку, посколяє голки, принесеш із завтра, або ще щось. Mm -hmm. Ми стерилізуємо, бо тут знаєш, ну тоді просто набігає, але не кото казав. Як політалені кульки кажуть, гоки користується для нас.

А ти гуку треба, коли ману залізе, які воно є факт дасть. У нас називають традиційна медицина, а то така традиційна, як, як ніяка інша. Тому що тут то, таблетки кожні три роки міняють, щоб люди потім суду подавали. <зважаю> <зважаю> да. а, ти, ну. а тут... Ну, вже. Просто що треба вичити по-людськи, а у нас... Кулюски что-то не получается. У них. Нас, у нас просто научили. У нас два месяца учат на У Мы перед терапевт и два месяца. Потім, а... Людина не знает, где той нерв, где ты закончен, какая точка, какие там У них вот, если вот, просто уже тут видно, где они знают схему, где там было система, а если человек просто приходит, говорит, там сладость туда-сюда, то они мне... Работают и пульсовой диагностикой. А пульсовую диагностику, диагностикой, чтобы нормально работать, нужно 5-10 лет учиться. А кто у нас готовится учиться? Как пора грошей избивать. А вот это с девочкой общался, которую э... ну, Игорь рассказывал. В американской методике училась. Вот она хочет еще на 5 лет учиться на мануальную терапию. Это еще 5 лет и еще хочет на год уехать в Америку, доучиваться на вот эти курсы. То есть, ну, как бы человек заряжен сразу, что это не за... два ну, месяца врачный месяца учится на магистратуре, и после этого пойдет сожироваться еще в Америку. Поэтому. Правильно, правильно. Хочешь быть за да. можешь быть на липшей специальности. Да. В общем, она сказала, она рассчитывает ну, еще на полностью на обучение, я на еще я 15 лет потратить. а где именно, я не, не понимаю. Вот нет. Но у меня сейчас вся нога, в общем, она как... Как бы это объяснить. По чуть-чуть себя стреляет, и я вообще не понимаю. Ну, ну фери. Объясни. Uh, он стопу когда дернет, у меня из-за этого я понимаю, ну выше кожа тянется, я понимаю, что ее дернет, не дивное ничего. Меня все уста. Он не может остановить мечаря, он не может. Он чувствует вкус, но когда первый раз он не чувствует. Не только что первый раз вообще, и уфили. А сейчас человек просто не знает, да, он креп. Вот смотри, кисть не работает, ее вот так двигают, вот здесь кожа тянется по краям. Я понимаю, что ее двигают. Да, а где конкретно... И та часть, которая чувствует, я тоже уже из этого не понимаю, ну, где именно я чувствую. You say exactly the same thing you said to me. He what knows. He, he knows that you uh, touch him, but which point he don't? Know. Huh?